Скажу честно, я вышел из обычного спортсмена, из обычной семьи. Я всего лишь горел этим делом. И если бы, наверное, в мое время были такого рода встречи, где рассказывали о каких-то своих продвижениях, потому что много-много много можно рассказывать, очень много своих деталей было, нюансов. Но, тем не менее, сейчас я здесь, сейчас я, возможно, могу поделиться каким-то своим советом, каким-то примером показать, что... После школы можно заниматься своим любимым делом. И я занимаюсь, развиваю спортом в И достаточно хорошо выступаем в спортивной деятельности по всей Украине, То есть Мы ездим на разные чемпионаты и тому подобное. Поэтому, если у вас будут интересные вопросы, я с удовольствием на них отвечу. Это касаемо спорта, это касаемо развития в целом, спортивной индустрии, это развитие себя как персоны, личность, ну и любые вопросы в целом. Если я знаю на них ответ, я с удовольствием отвечу. Нету такого, что я могла определиться на чем-то одном. То есть я пробовала все, все, что вот родители начали, как с пяти лет, и танцы, и музыкальная школа, я мастер спорта по кикбоксингу, кстати. А дальше я ним училась в на прокурорском факультете. А, много было разных сфер, где я могла и работать, и пробовать себя, и много, и, кстати, что поколение, которое старше, может быть, родители или кто, вам по-любому говорили, что это очень плохо. По крайней мере, на мне это камни летели в мой огород, когда говорили о том, что Вика, тебе нужно определиться и что-то делать одно. Но как мне это сделать, если я не знаю, мне нравится много чего. И сам, наверное, суть всего, что если есть среди вас такие люди, которые могут делать то, за что не возьмись, все получается. Если у вас это есть, этого не нужно бояться. А единственный просто момент выбрать вот в данный период жизни есть что-то, что прям вот очень сильно капец как нравится, вы просто берете, доводите его какой-то до точки невозврата, которая может приносить либо прибыль, либо уже просто ну, ну там не либо как-то не идет, либо вы перегорели, либо что-то в этом роде и брать другое что-то. И я не знаю, может быть кто-то скажет до сих пор, что это плохо, но я, например, сейчас остановилась на монтаже, видео там было представлено, и сказать, что это плохо, нет. Потому что я могу этим заниматься, и сама суть всего — это в действии. знаю биологию, и меня жахает то, что люди вокруг меня биологии не знают, и через это попадают в разные неприятные ситуации. Это касается и конкретно каждой людини, здоровье, например. Например, квитка, корзинка которая повертается за солнцем, не повертается. Так. Е? Е? Да. Або просто ми не знаємо. Приведу один приклад. На Сірів засох ліс. Чули, мабуть, таку історію. Стільки є е, гіпотез, що е, цей ліс знищили забудовники, що це спеціально зроблено, насправді там був порушений біологічний закон, закон біорізноманіття. І цей ліс він був приречений тим, що там було відсутнє біорізноманіття. І е, коли. Він засух мене розпитали і спитали, а що робити? І ми з двома школярами зробили проєкт по відновленню цього лісу. Певну діяльність робили. І зараз про, це, про цей проєкт він не тільки виграв екологічну олімпіаду і інші речі. А, до речі, дівчинка зовсім не збирається поступати. І так навіть мені якось. Сумно, що вона зайняла перше місце в області, і це додаткові бали на поступа, для того, щоб поступити, але вона і не думала про це. От. А, наприклад, про це написали не тільки харківські ЗМІ, а і газета The Guardian, новорічний випуск був присвячений саме історії з відновлення Журавлівського лісу. І таких е, речей, що люди не знають елементарні речі біологічні. А потім я розказую, і вони кажуть, ой, так це ж так просто, так це ж можна було зробити. І це стосується і амброзії, і е, дерев, які в нас неправильно обрізають, і пами, і здоров'я конкретної людини. Тобто вчить біологію у нормальних е, спеціалістів. Меня можно найти в Фейсбуке, если будут какие-то вопросы. моє мое довольно необычное, оно звучит так – Бенгус. Вы можете набрать Бенгус и сразу выйдете на какие-то роботи работы или на Фейсбук. Будете ждать вопросов и ответов. Меня зовут Руслан. Последние три года я занимаюсь тем, что пытаюсь помочь стране, как бы это пафосно не звучало. У нас волонтерское объединение Харьков называемся так. Порядка 155 волонтеров объединилось. Ну и по-прежнему у нас это держит. Драйв продолжается. Вот. Но так как мы пытаемся поменять в этой стране, а сейчас для страны шанс изменения каких-то, вот, то я бы хотел сегодня поговорить как раз о, о том, куда мы придем, точнее куда вы придете. Потому что мое поколение вот оно делает здесь и сейчас, но не для себя. Ну так обычно, да, складывается. Родители ваши стараются, не для себя больше, да, а для вас. Вот и каждое поколение оно пытается сделать, ну, должно пытаться сделать как-то лучше, а, выражаясь языком биологии какой-то вид, да, человека. Он должен как-то улучшать среду обитания. У вас очень классный двор. Спортивные вот эти всякие там турнички есть. То есть нужно позаниматься. Вот, поэтому, возвращаясь в память, ваш возраст, я вообще не понимал, кем буду. Вот сейчас у вас там спрашивали, а кем вы хотите быть. Капец да его знает, кем я не хочу быть. Вот это настолько еще размыто и так далее. То есть как бы перед вами черный ящик, жизнь. Как туда зайти, непонятно. И страшновато. Наверное, можно сказать следующим образом, что на сегодняшний день у вас уже есть какой-то маленький опыт, вы уже что-то попробовали, да, кто-то там в журналистике пробует что-то писать, кто-то рисует, кто-то увлекся математикой, информатикой, там, историей, кто-то там увлекался географией и так далее. То есть у вас вот эта проба началась, и если вникнуть, все дети талантливые, вот нет, не талантливых. вот 100%, вот все вы разные кто-то может встать, сказать такой вот активный, а кто-то сидит. Как можно встать, кто-то что-то сказать? Да. Потому что на меня все смотрят. И те, и те дети таланты. Понимаете? Не могут все быть мега активными такими вот, ну, условно, там, спортсменами. Ну, хорошо, ладно. Кто-то же должен же и заниматься, кроме спорта, чем-то. Писательством, я не знаю, там, дороги строить, маркетингом заниматься, какие-то видео там делать и так далее. Речь о том, что у вас сейчас идеальное время для того, чтобы себя попробовать. Если вы себя начнете где-то пробовать, и вот у вас начнет это получаться, это такой драйв, вот его, наверное, нужно как-то в голове запределить и не отпускать его. Если вы попробовали, а оно не ваше, отпускайте. Берите что-то новое, пробуйте. Школа организована для того, чтобы у вас была возможность спрашивать у людей опытных, там, за моей спиной 45 лет. Из них осознанных, ну, как мне кажется, лет 30. А может и меньше. Потому что все взрослые это стареющие дети. Поэтому вы можете спрашивать любые вопросы, никаких табу. А мы постараемся вам давать какие-то ответы, опираясь на свой жизненный опыт, на свои знания. Поэтому в этом, наверное, есть как бы сущность. И если вы что-то для себя увидите, услышите, то очень круто. Например, у меня в школе в последнем классе появилась э, значит, учительница по экономике. Все, и я загорелся. У меня 11 класс, здесь прошел под да я хочу Венжек. Ну, вы же местные, вы знаете, да, что Венжек, я не знаю, как сейчас очень коррумпированный ВУЗ и так далее. Короче, меня не взяли. Сказали, ты для нас тупой. Поэтому меня взяли в ХАИ. Для ХАИ оказался не тупой. Ну, вот как-то так. Поэтому э, не бойтесь пробовать. Вам там помогают родители, насколько могут. Есть такое понятие, как жизнь сама там расставит все. Важно только пользоваться моментами и двигаться вперед. Неважно, куда, кем вы будете и так далее. Есть талантливые люди в каждой отрасли. Абсолютно. Всем привет. Меня зовут Свій шлях до пошуку себе я почала якраз можливо у вашому віці, тому що це був перехідний вік, коли ти хочеш бунтувати, не хочеш вчитися, не хочеш нічого в цьому житті. І тоді я випадково потрапила волонтером на чемпіонат з МАІТАЮ. От і з того моменту я така, блін, класно робити щось корисне для людей. І з 15 років я займалася волонтерською діяльністю, яка переросла в громадську діяльність, яка переростала знову волонтерську діяльність, але вже на фоні повномасштабного вторгнення. І таким чином знайомилася з новими людьми. Дізнавалася щось нове для себе, закінчивши школу. До речі, навіть в цій школі писала колись олімпіаду з української мови та літератури, і коли зайшла всі коридори, така о боже мій, ностальгія. Так, да, я закінчила економічний університет і завжди думала, що ніколи моє життя не буде пов'язано ні з маркетингом, ні з менеджментом, ні з економікою, тому що це скучно. А потім випадково зв'язала себе з комерцією, і вже три-чотири. Коротше, десь три роки я працюю в маркетингу, працюю з класними відомими брендами діджитал маркетингу. Це інтернет-реклама, це просування. Коли я прийшла працювати, я не знала буквально нічого. Мене взяли просто тому, що я була ніби хороша людина, а ще знала англійську мову. І таким чином просто вирішила спробувати мене. Пройшло два роки, і я стала достатньо класним менеджером, достатньо скілованим. От клієнти задоволення, а комунікація будується. Але все одно дуже хотілося шукати щось для себе і громадській діяльності надалі, тому стала менеджером проекту, який зараз підтримує бізнес, тому що бізнес підтримує місто. А любити Харків це не знаю, щось на рівні ДНК закладено, тому працюємо. Тому зараз веду проект, який допомагає бізнесу писати, отримувати гранти, там, якщо хочеш власну справу, там все таке, а, от, який там допомагає розвиватися в маркетингу, який клеїть бронеплів по бізнесу, який ставить генератори старінки. От і таким чином трошечки допомагає відчувати бізнес у себе у безпеці. А, от, і... Про що хочеться сказати, коли я вчилася у школі, там як і Ігор, да, у нас не було зустрічей, коли ти можеш поспілкуватися з людиною і зрозуміти, що тебе чекає далі. Я так само постійно шукала себе. Я там ходжу на барабани, бокс, зал, постійно щось пробую, постійно щось шукаю. І ти розумієш, що розвиватися в усіх сферах класно, і знайти те, що тебе драйвить класно, але все має бути по любові. І ти дійсно не розумієш, куди тебе приведе життя. Тому що коли я вчилася в університеті, я всім казала, що маркетинг це не для мене. Це щось дуже складне, незрозуміле. Е, якісь цифри, якісь дизайни пройшло якби кілька років, і я маркетолог. Цікаво, цікаво. драйвить, драйвить. Е, От, Тому е, просто ніколи не кажіть ніколи.